Вот такие конструкции после плитки проще делать всего из Роспанели, да, чем городить каркас из металлопрофиля, потом зашивать ГКЛ. Без всякого каркаса ничего. И тогда будет перетекать в этот корпус. Можно было сделать уже, да, но гораздо симпатичнее будет смотреться, когда одна плоскость. Распанели. Прям отлично вообще. Кстати, вот экран тоже сделал и распанели.